Денег у народа мало, курс доллара стабилизировался, и никаких причин для такого роста цен на продукты в Запорожской области нет, уверен заместитель губернатора Александр Син. При этом только за 20 дней января индекс цен на продовольствие вырос более чем на 3%. Это самый большой показатель по Украине. И снова в эпицентре ценового кризиса капуста. Ее стоимость увеличилась на треть. Сегодня телефоновал заступник министра экономики. Э, сказал, что по картопле, э, капусте, э, вершковому маслу и э, ценам на птицу, мы у всю Украину значно. Ничего не делать в этой ситуации преступно, говорит Александр Син. Уже сегодня создать по всей области рабочие группы, которые смогут повлиять на крупнейших реализаторов продуктов. Требует от глав администрации областная власть. Поговорить и вразумить всех предпринимателей, которые формируют цену в области. Они должны в течение ближайших дней. А уже во вторник отчитаться о результатах в обл. администрации. Если не помогут привычные рычаги влияния, идти В народ предлагає Олександр Син, виступати по телевіденню і радіо. Кожен з вас повинен виступити і сказати, яка в вашому населеному пункті економічно обґрунтована ціна? Для того, щоб ми орієнтували наше населення, перш за все. Щоб вони знали, що масло вершкове не потрібно купувати там по тій ціні, а потрібно купувати по іншій ціні. яка є економічно обґрунтована, і цього товаром вала. Ви називаєте прямо торгівельні точки, где можно купить этот товар. И цель перед руководителями территории ставится достаточно конкретная. Снизить цену на продукты, которые в телефонном разговоре назвал заместитель министра, в полтора раза. У нас взрастание цен в среднем происходит в полтора раза быстрее, чем в среднем по Украине на продовольчие товары. Вот это для вас ориентир. Півтора раза нам знищити мы должны цены на те группы товаров, что я вам назвал. Это все, я еще раз скажу, это масло, вершкове, это картопля, это капуста и это птица. Чем завершится очередной разговор власти и бизнеса о ценах на продовольствие, можно будет оценить по стоимости названных продуктов в ближайшие недели.